буду снимать без комментариев. Просто показываю, что есть. Во-первых, ничего не слышно. Во-вторых, я ни хера не понимаю, что здесь, для чего. Вот участник. Бачок потек. Бачок потек. Эти были вот закрыты. Под чехлами все стояли. Скаю в 32-м кузове. Не так-то просто запустить. Давай, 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 давай. Все. Есть контакт. Вот это вот необычно для дрифта. Это типа что-то Toyota Yaris, что ли? В процессе настройки, подготовки, проверки и так далее. Это что у нас? 180 SX Diamond. Ребят, тут площадка для посиделок. Все при делах. Это у нас что, BRZ, по-моему, да? Toyota BRZ. По крайней мере, морда от нее. Мотор. UZ, да, это? Или JZ. Хер поймешь. Короче, какой-то Z. Это у нас Канта. Ой.
16 или 14, 15, да? С огромной полкой. Это, видимо, масса. Все вырезано.